музыкант, а сегодня все, наверное, ну, точно защитил свой стихотворение. Писала его давным-давно, ну, когда мне было, наверное, лет 13, и оно еще не присутствовало в реакции. Поэтому, если будут какие-то неточности или детские афоризмы, может быть, это даже лучше. В общем, очень длинно. Я... Без микрофона, что? Просто ближе, полетнее, чем. когда где-то в пустыне каждый день проходит без дождя, кто-то ждет чуда, спасения людей. Где-то дети в пробирках родились, родители прав лишились. Как все меняется, да? Летят бесконечные годы, и никого не касается, что горы спускаются в глубокие воды. Все ждут чуда, спасения людей. Едят они роскошные блюда, и верят, в мир станет светлее как автобусные станции мертвых городов, Вместо солнца коленчатый вал, Жизнь ползет без движений снов, Куда-то за перевал. И там, где звезды хранят небосвод, Жил человек, который желал, Я был уверен, всегда тому повезет, Кто и дал его, кто его знал. Он рождался сто раз, и сто раз умирал, Он искал утешение в вине. Ему говорили, забудь, не примите этот путь, неритмичной унылой стране день навеял печаль, Уйдя и выключив свет, ночь открыла глаза, Надеждой на новый рассвет. Наслушался но он шума много, Оглушенный, но не подавленный им. К природе, к матери идет он к ней снова Со всегдашним желанием своим Заглушить эту музыку злобой, Чтобы душу людей ощутили покой, И прозревшее око смогло бы насладиться твоей красотой как призван был воспеть твои страдания терпением изумляющий народ и бросить хоть единый луч сознания на путь, которым Бог тебя ведет. Беспощадная пошлость тени мутении успела положить на нем. Он становился перед людьми на колени, прибивая всю гостью с огромным крестом. Он человек, который желал всем людям любви и добра, но всех пророков во все времена принимало лишь пламя костра. Город тонет в огнях, Тьмы как будто уже и нет, Но она перебралась на днях Сердца, ждущих новый рассвет. И вот он пришел сквозь дым и туман, Он так не похож на всех, Но все понимают лишь лесть и обман, Его прогнали под визги и смех. Нервная ночь прошла вся в раздумьях, Где же моя ночь перед горьким застольем? Поведай мечту свою, маму, Я хочу ее знать, чтобы спеть исполнить мечту твою, мама, исполнить, успеть, Заб... чтобы самому успеть купить билет на поезд, забыв, почем сейчас что где-то стоит, приобрести людей ко мне участие заявивших и дар ценивших и любивших. Не скоро у упитель печали, ненависть и страх еще не замолчали. Моя круто сеченная муза приобрела со мной отравленный лишь узел. Я к музе столько раз привел слезы в тяжелый сердце час. На край обрыва я ступил, На страх меня остановил. Но с каждым днем все чаще его обрыва я стою и манит волны в глубину свою. На сквозь задельмованный с глаз тьма, она как пламя войны. Но все же с приходом весны всплывают обрывками сны. Плывают обрывками сны, где миром помазали нас. В этой комнате вечный бардак, иконы бетлов на стенах. На моей кухне постоянный, постоянный аншлаг, к этим дверям не найдется замков. И дожди летят, как птицы, и я протягиваю листья к ним. Эти зеленые опали все ресницы, как дым. Кто один печаль свою хранит, а растворяет ночь мечту мою, что-то упустить и про ласку не забыть. Но не забыть эту разлуку, звучит опять знакомая тирада, а может быть, и новое счастье нам не надо. То, что сердце мое утопило в крови, каждый день ее, Боже, благослови. Мне говорили, как не держи, пост. все равно ускользнет из рук. Постарайся расстаться, расстаться, без слез и без них. Я тебя же не буду заработать, загробная награда. Кричат без реки и рекуем, спеша в объятия к рабу И приглаждая жирным поцелуем несчастного к позорному столпу. Пусть свет и луч добра, света, сумеет вести На дорог всех бед и зла, что часто на пути